Всем привет! Недавно купил себе велозамок вот такого вида и решил с вами поделиться впечатлениями от этой покупки. Заказывал его на AliExpress с доставкой из России. В этом замке мне понравилось то, что у него толстый тросик 23 мм и не совсем стандартный ключ. Но мне пришел какой-то другой замок вот такого вида. Видно, что он отличается тросиком, а механизм самого замка внешне выглядит так же. Я подумал, что в этом нет ничего страшного, но решил проверить этот замок на прочность. У меня были сомнения по поводу того, насколько прочно запрессован тросик. Я закрыл замок на ключ, чтобы получился замкнутый круг. Встал на тросик ногами и потянул за противоположную часть тросика вверх. И замок сломался. Честно говоря, я не ожидал, что он сломается, и потому не записывал этот процесс на видео. При более детальном рассмотрении замка стало понятно, что его внутренняя часть сделана из пластмассы. Вот эта внутренняя часть замка сломалась. Пластмасса здесь твердая. При деформации она раскалывается, а не тянется. Вот так это выглядит в закрытом состоянии. Тросик держится на двух тонких пластмассовых пластинках, толщиной примерно миллиметра по 2. С противоположной стороны расколовшейся детали расположен сам замок и ригель, который держит этот металлический штырек. Если к нему приложить силу, как показано на рисунке, то металлический стержень, который вставлен в замок, образует с корпусом этого замка рычаг, увеличивающий усилие, направленный на разрыв замка, и рвет его внутреннюю часть из пластмассы. А чтобы приложить усилия таким образом, достаточно просто попытаться разорвать замкнутый круг этого замка, силой потянув его на себя. Как видно на этой схеме, металлический стержень, выступающий наружу, образует рычаг, который упрощает разрыв внутренней части замка. Производителям замков следует задуматься о том, чтобы сделать эту часть замка короче, тогда замок станет прочнее. Возможно, мне попалась дешевая подделка, и у других замков внутренняя часть сделана более качественно. Но я вас хочу предостеречь. Если вы покупаете замок в магазине, проверяйте, из чего сделана внутренняя часть замка перед покупкой. Если раскрыть замок и заглянуть внутрь, то это будет видно. И не стесняйтесь спрашивать об этом у продавцов, если покупаете замок в интернет-магазине. В завершении этого видео скажу, что этот замок мне удалось вернуть продавцу и получить за него деньги обратно. В этом плане AliExpress меня пока что не подводил. А на этом пока что все. Всем спасибо за внимание. Ставьте свои пальцы, подписывайтесь на канал. До свидания и до встречи в следующих видео.